как рисовать абрикос, а рядом с ним будет стоять тарелка с вишней. Сперва мы с вами рисуем обыкновенный круг. Потом, знаете, что вы делаете? Вы делаете вот такую вот штучку. А затем отсюда, от этой штучки, делаете вот такую вот штучку. И у нас получается с вами абрикос, как вы видите. Дальше мы с вами начинаем делать нашу тарелочку. Смотрите, начинаем отсюда, а заканчиваем вот здесь вот. И вот мы сделали с вами тарелку. А дальше мы рисуем вот здесь вот такую вот штучку, затем и вот такую вот. И вишенка. 2. Также и другие. Можно даже сделать, смотрите, вот как вот. Если у вас что-то не получается, ничего страшного. Можете сходить и взять резинку. Но явно у меня будет вот так вот. Эту вот. Эти вот две. Сделать так вот. А потом, как вы уже знаете, на этой вот, мы делаем 1 и 2. Затем вы рисуете и вторые. Сколько вы хотите вишенок, столько и делайте. Я тоже так буду делать. Итак, мы продолжаем. Сколько вы хотите, столько и делаем. Вот у нас получается вишенки. Если хотите, можете и повторять за мной, но можете как хотите делать. И пока вы не доделаете до конца, вы не останавливаетесь. Вот, у нас получается вот это вот. Такие вот вишенки славные. И значит, я делаю теперь 3 вишенки. 1, 2 и 3. Хоп, хоп, хоп. И также делаю все. Вот у нас получилось вот так вот все, как вы уже видите. Затем мы должны здесь вот что-то нарисовать, какую-нибудь такую вот штучку-дрючку. Давайте цветочек. Вот так вот ставим точечки. И по ним делаем круг. 1, 2, 3 и 4. Смотрите, и делаем вот так вот. Кстати, мне 7 лет, и меня зовут Арьяна. Я великая художница. Я взяла пример своего папы. Он тоже, когда был маленький, любил рисовать. И когда я родилась 21-го, я увидела, как он рисует хорошо. И я начала заниматься рисованием. Потом бабушка мне подарила такой вот замечательный набор с красками. И вот я ими теперь и рисую. Вот сейчас я пририсую вот сюда вот какой-нибудь такой вот, ну, листик вот такой вот так вот. И я вот делаю вот так вот. У меня вот такой вот будет листик. Потом мы с вами, знаете, что делаем? Кладем обратно карандаш, берем палитру и затем берем цвет. Знаете какой? Мы берем вот такой вот. Мы его берем и кладем уже на нашу палитру. А затем мы берем и черный сперва, тоже его открываем и тоже намазываем. Извините, что они у меня такие корявые, просто уже рисовала ими. Я первый раз делаю такое вот видео. Значит, потом мы закрываем снова и кладем. И значит, мы с вами берем вот такую тонкую кисточку из наборчика и ее обмакиваем в черный. Затем отгадайте, что мы делаем. Мы вот так вот делаем, обводим.
значение у нас такое будет с вами. И, кстати, вы должны рисовать на большом листике. И вы покажите это видео вашим родителям, чтобы они узнали, что это за бумага. Но это точно я не на ткани делала, ни на чем другом. Это у меня на бумаге получается так. Поэтому вы можете рисовать. И, кстати, это шаг зашаговое. Вы можете рисовать спокойно, потому что вам ничего не угрожает. Тут ничего не сложно. Ничего. Здесь не сложно. Совсем. Мама! Это, извините, пожалуйста, я просто зову мою маму. Дальше мы раскрашиваем с вами, как вы видите, уже наш абрикосик сам. Наш абрикос очень хорошенький будет, такой вот красивый, элегантный. И, как вы знаете, я живу за городом, в Колтушах. Я в доме 33А. Со мной рядом живет моя подруга Арина. И чуть подальше от нас, и, кстати, очень рядом, 5 минут ехать, живет моя племянница. И я ее люблю. У нее тоже скоро будут такие же краски. И, может, она тоже захочет снимать видео. Я тоже в первый раз, когда попробовала рисовать с этими красками, мы взяли не шаг за шаговый, потому что я не поняла ничего. И потом мы уже нашли зашаговые. Вот сегодня я сама делаю видео. Папа, можешь мне принести, пожалуйста, бумагу с кухни? И вот, сегодня я решила сделать вот такой вот абрикосик, очень красивый. Но если вы делаете, снимете вот такой вот абрикос, будет вам легче по фотке все делать. Да. Не эту. Ну, такую вот большую. А где она? Она на кухне, вот там вот, в рулоне. Значит, извините, это я у папы бумагу прошу, чтобы вытирать кисточку. Ну, тогда возьми из туалета. Зачем тебе бумага? Ну, чтобы вытирать кисточку. Значит, извините, пожалуйста, снова. Вот сначала мы нарисовали вот эту часть. Потом мы переходим к этой. Ну, чтобы вам не заходить за линией, можно и вот так вот начать. Папа, осторожно проходи, чтобы ты не попал в камеру. Спасибо. Вот, мне наконец-таки принесли бумагу. И теперь вы уже сделали вот эту часть. И вы теперь можете раскрашивать. По-любому. Очень красиво у нас, если вы видите, получается. Значит, если вы видите, тарелка маленькая, потому что она вдалеке. А абрикос у нас большой, потому что он вблизи. Кстати, если у вас закончилась краска, вы можете подбавить. У меня сейчас, кстати, закончилась. И я могу ее взять. Вот берете, снова открываете и дальше намазываем. Снова. И как можно больше, чтобы хватило. Потом обратно кладем. Берем и делаем. Вот. У нас вот так вот и получается. Вот у нас получается и абрикос. Также вы не бойтесь кисточки, потому что с лопаткой или с какой-то другой вот штукой будет вам очень страшно, потому что надо будет так вот почти что не дотрагиваться. Не надо будет делать такие белила, не надо будет. И кисточкой легче всего это делается. И я это решила делать, потому что для меня это так тяжело, я прям не могу, не выдерживаю это. И вот, значит, такой вот абрикосик у нас славный получается. И я вам советую лучше посмотреть это видео, и я в конце вам скажу, что вам надо делать, если вам понравится это видео. Я вам это в конце скажу. Так, с черненький закрашиваю. Так вот. Чуть-чуть так. Вот так вот. И у нас получилось абрикос. Значит,
Если вы хотите приступать к листику абрикоса, вам надо положить кисточку и взять вот такую бумагу. Естественно, потом, как вы знаете, так вот вытереть ее надо тщательно. Кисточку. Но те части, которые железные испачкались, тоже надо вытереть обязательно, чтобы там ничего такого некрасивого не появлялось. Значит, затем мы берем вот такой вот цвет. Если хотите, можете взять вот такой вот, по-моему, болотный. Ну, да, это болотный, но болотный нам сейчас не по теме идет. И если у вас такая штучка здесь, и вы находите здесь прокол, и так вот хрясь, и открывается. А потом уже и все здесь намазываете. Но, как вы видите, здесь у нас полоски, их надо отметить. И мы для этого берем тонкую нашу кисточку и их делаем, как мы здесь вот сделали. Смотрите, вот так вот все идет. И так вот проводим обратно. И чтобы нам дать вот этой линии высохнуть, мы приступим, например, к вишенкам пока что. И нам будет надо достать красные. Вот мы сделали с вами. Хотя нам не надо с вами ждать. Я в любом случае умею уже так просто делать. Поэтому берем зелененький и делаем наши квадратики. Аккуратненько, очень аккуратненько мы это делаем. Вот так вот, постепенно, квадратик по квадратик, вот такой вот делаем. И это очень легко, если вы делаете за кем-то, повторяете. И явно, если вы найдете какой-то магазин, вы там купите рамку. Если мама скажет, что очень красиво, вы должны будете купить рамку и обязательно туда поставить. Вот так вот у нас и получается. Извините, я сегодня охрипла. Вот так вот у нас и получается. Но вы увидите, сколько будет это видео времени, поэтому вам должно понравиться. Так, дальше. Раз. И вот так вот делается все. И вот так вот. Так, если у вас некоторые такие вот черные штучки так вот закрыл зеленый, вы берете снова черный и их опять делаете. Вот так вот. Все возвращаете. Так, затем мы уже все сделали здесь. С абрикосиком у нас все. А теперь вы должны найти красный. Потому что у нас здесь вишенки, и нам нужен красный для них. Еще сразу же возьмем вот такой вот зеленый. Сразу для их стебельков. Сразу же. Если хотите узнать, что по фото очень сложно такие делать штуки. Но мне повезло, я нашла самый лучший абрикос, в котором нету оттенков. Значит, потом вы берете красный, также его накладываете. И снова закрываете и убираете на его часок, где оно было. Все. Теперь мы с вами берем красненький и делаем вишенку. И мы закрасили с вами одну вишенку. Теперь я перестаю говорить, и вы за мной повторяете, раскрашиваете вишню.
Так, я уже много времени не говорила, поэтому я могу с вами продолжать разговаривать. Значит, у нас такие вот вишенки. Вы стараетесь не дотрагиваться до нашего абрикоса, чтобы мы-то дотронулись как-нибудь так вот. Старайтесь не дотрагиваться, поэтому сядьте подальше него и делайте вишенки. Вот у нас такие вот вишенки славненькие получаются, ути-бозочки. Я люблю вишню, я как раз ее только что ела. И когда я видела абрикосы, решила снять это видео. Я люблю место, где я живу, и я люблю рисовать. Советую вам посмотреть это видео, но мы еще с вами не заканчиваем и не прощаемся. Как вы помните, в конце я вам скажу, что вы должны будете сделать, если вам понравится это видео. Давайте я вам сразу сейчас скажу. Если вам понравится это видео, ставьте лайк под этим видео. Вот такие у нас вишенки получаются. И я все сначала начинаю, потому что в некоторых видео все не сначала начинают, а уже в середине их рисования. И я не могу понять, что, как все делается. Поэтому я решила для легкости все сначала сделать. Так, вот теперь мы приступаем к их стебелькам. Вот так вот. Но надо сделать как можно ярче. Поэтому я снова беру. И вот так же делайте. И все такие вот стебельки так делайте. Ля-ля, ля-ля, ля-ля. Так у нас учительница на рисовании говорила ля-ля. Когда какие-то волны такой делала. Постоянно она говорила ля-ля. Кстати, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал в конце. Угу. Чтобы не пропустить следующие каналы про рисунки с краской художественной и с моим набором. Это канал Noviblocks. Я его так вот назвала уже перед этим видео, но забыла сказать. Значит, затем вы берете снова цвет нашего абрикоса и закрашиваете вот этот круг. Поняли? Как? Ну вот так вот. Угу. И так закрашиваете всю сердцевину цветка. Но это не настоящий цветок, это рисунок на нашей тарелочке. Извините, это там моя мама там ругается на моих братьев, но не обращайте внимания на это. Так, потом снова берете красненькие и закрашиваете их лепесточки. Вот. И после каждого лепестка вы снова берете краску. А если у вас там полно краски, вы делаете и второй. Так вот. Такая у нас будет замечательная тарелочка. Как можно сказать. Вот так вот все. Вот так вот. Вот такая у нас цветочек и тарелочка. Кстати, после каждого видео, на следующих видео буду менять название, потому что как я рисую, так и будет называться.
И, кстати, если хотите, можете даже этому цветочку добавить мордочку. Я хочу. Я добавлю. Вот так вот. Мордочку. Славный носик и ротик. Вот так вот. Сделаем с вами. Вот мы закончили с нашим смайликом, цветочком, как называется. И давайте возьмем какой-нибудь новый красивый цвет. Так, давайте голубой. Нет, голубой к нам не по теме. Как же здесь будет выглядеть фиолетовый? Давайте-ка подумаем с вами. Надо посмотреть. Может быть, кстати, и по планам. Нет. Как я вижу свою картину у меня в голове, я так и сделаю. Так же и вы должны делать. Как вы видите картину в голове, так вы и должны делать. И, кстати, если вам осталась одна табличечка, вот такая вот, вы делаете на какой-то другой, где какой-то другой цвет. Например, красный, или желтый, зеленый, черный или травяной. Зеленый. Вот я взяла голубенький и его убрала. Теперь я беру голубенький уже на кисточку и сразу же начинаю вот так вот обводить, чтобы мы с вами не заходили за контуры линии. Вот так вот у нас все хорошо и кропотливо получается. Конечно, я не знаю, сколько времени нам требуется, чтобы этот рисунок сделать, но не важно, сколько времени, важно, чтобы красиво получилось. Если вы хотите этот рисунок подарить, то точно надо стараться, как я сегодня. Но вы тоже, кстати, должны. Кстати, советую вот с таким вот набором это делать, потому что, иначе то вот не будет таких цветов, вы не сможете их сделать, конечно же, никак. Я так пробовала, у меня не получалось. Нет. И, кстати, очень плохо получилось в первый раз. Ну, потому что было очень сложно для взрослых художников. Значит, потом мы уже все закрашиваем. Кстати, аккуратненько заходим вот сюда вот, к лепесточкам, в серединочку. Чтобы тарелочка была полностью голубенькая. Вот так вот все кропотливо, осторожно, красиво мы делаем. Вот такой у нас будет хорошая картина. Скоро мы с вами закончим на тарелочке, и нам надо будет с вами прощаться. Но ненадолго. Советую вам посмотреть очень хорошее видео. Конечно, не сразу же после этого видео, я вам просто говорю. Есть такое видео «Робот Топ» из «Миру по факту». Очень хорошие видео, мне они нравятся. И я их могу хоть каждый день смотреть. Но иногда у меня дела есть, и я их откладываю. Но все равно, я уже много узнала всякого. С «Миру по факту» я узнала про медоеды, ему на всех пофиг и так далее. Значит, говорим с вами снова о нашем рисунке. Вот, у нас такой вот рисунок получается. Видите, как очень все так красиво у нас идет, и мы с вами не торопимся. Потому что если будем торопиться так вот всю размазню делать, то у нас точно ничего не получится с вами, как я. Но я уже могу торопиться, потому что я умею. Но иногда, конечно. Так, уходим пока что от цветка. Мы отстанем от него. Теперь мы идем дальше. Вот сюда. И вот так вот у нас и получается. Вот так вот мы все и делаем, пока мы не закрасим всю тарелку. Я молчу. Все.
теперь можно говорить. Мы с вами возвращаемся к цветку, потому что мы к нему подошли очень близко. И закрываем все с вами. Мы с вами сделали рисунок. Теперь мы можем с вами прощаться. Но сперва я вам покажу, что у вас получилось у нас с вами сегодня. У нас с вами получилось сегодня вот такой вот хороший натюрморт. До новых встреч, друзья! Пока!